после пусть нашей Украине плач на каждом троце. Харьков 1 3 Слава, слава, слава! Батальону Харьков 1 3 Слава, слава, слава! Так, личный состав направо. Мы находились в районе Волновахи, это от Мариуполя, зона М. А то выполняли специальные функции, ну, диверсионные задачи, грады и встреча с российскими друзьями. Реально есть, реально видели сами, то есть действительно они есть и накапливают и по, по сей момент есть. Перемирия никакого на данный момент не существует, оно на бумаге. С нашей стороны мы не стреляем, по нам стреляют каждый вечер. У нас очень профессиональный командир. Командир как бы знает, у нас очень профессионально работает разведка, мы не полагаемся на кого-то, мы полагаемся на себя. Поэтому как бы все эти удары мы предвидели, знали, поэтому сохранили личный состав. На данный момент весь личный состав цел, хотя там писали и на сайтах, и все, что разгромили, что у нас большие потери. Личный состав цел, не имеет ни ранений, ничего. Дай бог, что так и будет. Это ротация нам на месяц, и дальше мы выдвигаемся туда, к нашим боевым товарищам, поменяем, чтобы они приехали домой, а основная группа у нас находится там. Потому что сейчас там очень напряженный момент. Все идут на Мариуполь. Мариуполь сейчас будет стратегически важный город.